Фанаты Audi, минутку вашего внимания. Нам сегодня приехало два автомобиля из Америки. А4 B9 с пробегом 48 тысяч миль в бюджет 15 тысяч долларов под ключ. А здесь вариантик еще поинтересней. Трехлитровая А6, пробег 45 тысяч миль в бюджет 30 тысяч долларов под ключ. Кто тоже любит Audi, как и я, оставляйте заявочки у нас на сайте, просчитаем любой интересующий вас вариант под ключ.